Хочу показать, продвигается так у меня процесс этой футболочки из этой ниточки такой красивой, интересной вот этой симфонии от Ярнард. Вот так вот оно получается. Очень даже симпатично. И хочу сказать, вот эти спицы, вот эти савроры, ну, очень классно. Мне подобается еще... Вони от острінькі. І так вони льоскають, вона так хорошо тримає от, форму, якось вони передвигаються. І, ну, Мені дуже понравились вони. Хорошо їм в'язати, вона дуже-дуже-дуже хорошо в'яжеться. І так воно і, і йде по спиці, і ну, дуже хорошо. Даже, Навіть немножко спустила ну Потом підправлю потом я. В общем-то, таке полотно виходить. Ще дов'язую до, ну, ще так погатенько треба дов'язати. До пройми, потім там буде немножко реглан зверху. Ну, так вот воно, Вот. думаю, буде симпатично. Потім воно так все раз разойдутся петельки, так все будет вот хорошо. Немножко она приобретет форму, будет такая более-менее гладенькая. И так мне очень подобается. И вот покупка в мене. Я мне так захотелось, я дивилась на канале у, ну, у богатых девчонок, а так у м, девушка тоже делает обзоры, на такие коротенькие, канал называется э, за объект она там и получается рассказывая и про там калаши и про блокноты ну вот так интересно рассказывая и показывала вот эту нитку от ярнард от ярнард альпаки вот я получила вот тут так сюрпризы маленькие дякую им величезно. честно ярнартом вот эту ниточку получается альпака flowers э, фла, альпака flowers и вот хочется мне связать с ней шарф вот она связала в ней был такой червоный шарф мне очень захотелось тоже ну я думаю что девчонки знают эту нитку хочу попробовать не знаю еще на таком не вязала шарф получается там майже 2 метра ну, в общем, вот такая вот расцветка. Такая симпатична, я так сказала. Очень даже симпатично. Под пальто. Ну, в... мягко-мягко. Нытка все так вот. Акрил, альпака, акрил. И получается, не бачу тут. Получается, рекомендованные спыти. Три с половиной три с половиной четыре ну я попробую на четверке наверное у меня есть нет у меня есть 375 я попробую на 375 откнет про попробую связать ну хорошая такая нитка такой колер тут мятный тут переходы такие вот это вот нравится вот тут вот получается вот такой переход ну такие подо все может подойти такая интересная ниточка Подарочки, конфетки. Ну, всегда приятно, когда такие подарок.